Основные причины длительного затяжного хронического кашля у взрослых, их 4. Первое – это применение лекарственных препаратов. Второе – это лор-патология, синуситы с постназальным затеком, стекание соплей по задней стенке глотки. Гастроэзофагальный рефлюкс, то есть заброс желудочного содержимого в гортань. И четвертое – это уже непосредственно бронхолегочные заболевания. У детей же их 5. И пятой причиной кашля – это неврогенный кашель или тики, которые для взрослых не характерны. И связаны они с особенностью строения и функционирования нервной системы у детей.